Всем привет, с вами Светлана. Сейчас мы с вами находимся в болгарском Сен-Тропе, на курорте Святой Влас. В этом видео вся правда о Святом Власе, от цен на отдых до реального состояния пляжей и инфраструктуры. Мы взвесим все за и против, чтобы вы знали, стоит ли ехать на курорт в Свете Влас. Ну что, вы готовы? Тогда давайте начнем. Свете Влас. Кратко о главном. Итак, что же такое Свете Влас? Начнем со снов. Этот курортный городок уютно расположился у самого подножия горы Старопланина, прямо по соседству со знаменитым Солнечным берегом. Настолько близко, что если ехать со стороны Солнечного берега, можно даже не заметить, где заканчивается один курорт и начинается другой. Но в отличие от своего шумного соседа, Свете Влас надежно защищен от северных ветров горным хребтом. И вот он, первый и главный секрет курорта, который называют болгарским Сен-Тропе, его уникальный микроклимат. Представьте, здесь горный и морской воздух смешиваются, создавая целебный коктейль, который идеально подходит для лечения заболеваний органов дыхания. И это не просто маркетинговый ход, это факт, который ценят тысячи людей. И вот еще один из сюрпризов. Свете Влас – это не просто сезонный придаток к пляжу, это настоящий город, где постоянно проживают более 4000 человек. Есть своя школа и своя жизнь, даже когда туристы разъезжаются. Когда лучше ехать? Сезон, погода, температура воды и нюансы моря. Хорошо, с местом определились, но когда же сюда лучше ехать? Курортный сезон здесь классический, с конца мая по конец сентября. Самый пик, конечно, июль и август. Именно в августе по многолетним наблюдениям вода в море пригревается до максимума. Но говорить можно долго. Давайте действовать. Наш фирменный замер температуры воды. Итак. А сейчас мы с вами узнаем, какая же температура воды здесь сегодня. Так, где-то около 30 секунд надо, чтобы пчелка показала, сколько градусов здесь. Глянь, прозрачная. Так, сегодня сколько? 22,5. На начало июня у нас плюс 22,5 градуса. Отличный результат. А что же под водой? Подводный мир Святого Власа. Есть ли жизнь под волнами? Как видите, вода здесь просто кристальной чистоты, видимость отличная. Дно усеяно раками-отшельниками, иногда проплывают стайки рыб. Да, немного водорослей и пару раз попался мусор, но в целом картина очень достойная. Медуз мы не встретили совсем. А вот для сравнения кадры из Солнечного берега с нашего прошлого видео. Разница, как говорится, налицо. Как добраться в Свете Влас? Все способы: самолет, автобус, своя машина. Добраться до этого райского уголка несложно. Ближайший аэропорт в Бургасе. Всего в 33 километрах. До Варны около 100 километров. Варианты такие. Автобус. Прямой рейс из Бургаса несколько раз в день. Билет стоит от 6 евро. Либо можно доехать до автовокзала Солнечного берега и там пересесть на местный автобус до Святого Власа. Они ходят очень часто. Своя машина. Удобно, но будьте готовы к нюансам с парковкой. У самой Марины час стоянки стоит 2 евро, но если проехать дальше от моря, можно найти и бесплатные места. Прогулочный катер. Для романтиков из Святого Власа ходят кораблики в Несебр прямо от пристани Динови. Жилье в Святом Власе. Отели против апартаментов. Цены и где искать. Ключевой вопрос – где жить? Цены на жилье здесь, как и везде, растут. Давайте посмотрим на цифры этого сезона. Самые доступные апартаменты без питания стартуют от 36 евро за ночь. Это почти на 30% выше, чем в прошлом году. Двухместный номер в отеле на первой линии обойдется в 57 евро за ночь. А в отеле по системе «Все включено» обойдется от 132 евро. Но есть супер бюджетный лайфхак. Через сервисы вроде Airbnb можно найти целые апартаменты от 38 евро за ночь. Правда, будьте готовы, что до моря придется прогуляться. А средняя цена апартамента в Святом Власе в сезон около 90 евро за ночь. Питание в Святом Власе. Где, как и почем. Итак, вы не взяли «Все включено», где питаться? Есть 3 основных варианта. Вариант первый. Самый дорогой. Рестораны и кафе. Выбор огромен, но в хороших местах по вечерам может не быть свободных столиков. Вариант второй. Самый бюджетный. Готовить самостоятельно. В Святом Власе есть сетевой супермаркет Lidl. Чуть дальше Grand Jeanette. Цены там минимальные, а если пользоваться приложениями со скидками, можно сэкономить еще больше. Третий вариант. Компромисс.
комбинировать. Завтракать дома, обедать в недорогих бистро, а ужинать уже в хорошем ресторане. Чтобы вы ориентировались в ценах, вот пример из одного ресторанчика. Рыбный суп 3 евро 60 центов. Пицца почти 10 евро, а черноморская ставридка с салатом 5 евро 70 центов. Пляжи Святого Власа. Обзор и наши рекомендации. А теперь к главному сокровищу курорта – его пляжам. И здесь Святой Влас в этом году подтвердил свой высокий класс. Все 3 пляжа – Новый, Центральный и Восток – получили престижный голубой флаг. Пляжи здесь песчаные, с очень мелким и нежным песком. Вход в море везде пологий, что идеально для детей. Есть спасатели, медпункты, ну и, конечно, весь выбор водных аттракционов. Нюанс. Чтобы попасть на пляж, часто нужно спускаться вот под таким лестницам через территории комплексов. Сразу найти проход бывает непросто. Как и везде есть платная зона, зонтик и шезлонг обойдутся по 8 левов, около 4 евро каждый. И есть свободная зона, где можно расположиться со своим полотенцем. Места, кстати, гораздо больше, чем на том же Солнечном берегу. Святой Влас – это не только пляжи, вы только посмотрите, какая здесь приятная атмосфера для прогулок. Развлечения и досуг. Что посмотреть в Святом Власе и рядом. Святой Влас – это не только пляжный отдых, здесь есть на что посмотреть. Обязательно посетите. Храм Святого Власия. Невероятно ухоженная и красивая церковь. Амфитеатр «Арена». Здесь почти каждый вечер проходят бесплатные концерты и представления. Вот она, знаменитая Марина Динами, для ценителей роскошного отдыха. Здесь можно увидеть роскошные яхты, дорогие машины, посидеть в стильном ресторане или отправиться на морскую прогулку в Несебр. Только имейте в виду, рыбалка здесь строго запрещена, а вот такой катерок можно встретить запросто. Кстати, о сувенирах. В этом году памятная монетка из автомата стоит 5 левов. Безопасность в Святом Власе. Очень важный вопрос – безопасность. Могу с уверенностью сказать, уровень безопасности в Святом Власе на порядок выше, чем на Солнечном берегу. Здесь спокойнее, чище и респектабельнее. Но элементарные правила никто не отменял. Не оставляйте ценные вещи без присмотра на пляже и пользуйтесь сейфом в отеле. Из Святого Власа легко добраться до Солнечного берега или Несебра. Главные плюсы Святого Власа. За что его выбирают? Итак, давайте подведем итоги. За что же тысячи туристов выбирают Святой Влас? Плюс номер 1. Уникальный климат и чистота. Сочетание гор и моря – это не просто красиво, но и полезно. Плюс идеальная чистота и ухоженность. И вот еще одно живое доказательство уникальной экологии Святого Власа. Посмотрите, какая красавица. Это редкая пчелоплодник. Во многих странах она занесена в Красную книгу, а здесь, в этом чистом горно-морском воздухе, ее можно встретить прямо на клумбах. Такие моменты – лучшее подтверждение гармонии этого места. Плюс номер 2. Пляжи голубого флага. Качество пляжа подтверждено международным сертификатом. Они идеально подходят для семей с детьми. Плюс номер 3. Развитая инфраструктура. Здесь есть все для комфортного отдыха и даже жизни. Плюс номер 4. Безопасность и респектабельность. Это спокойный и безопасный курорт, где можно отдыхать без лишних переживаний. Хотите поддержать канал и получить больше? Становитесь спонсором. Вы сами можете выбрать подходящий уровень, в зависимости от ваших возможностей и желаемых бонусов. Кнопка «Спонсировать» ниже. Основные минусы Святого Власа, к чему быть готовым. Но будьте объективны, есть и минусы, о которых стоит знать. Минус номер 1. Цены. Святой Влас курорт не из дешевых. Цены на жилье, услуги и в ресторанах выше среднего по побережью. Минус номер 2. Рельеф. Курорт расположен на склоне горы. Если вы живете далеко от моря, готовьтесь к ежедневным спускам и подъемам по лестницам. Это может быть проблемой для пожилых людей или семей с маленькими детьми. Минус номер 3. Не для тусовщиков. Если вы ищете ночные клубы и шумные вечеринки до утра, вам, скорее всего, будет скучно. Заедьте на соседний Солнечный берег. Для кого этот курорт? Так кому же я могу посоветовать Святой Влас? В первую очередь семьям с детьми, которые ценят комфорт, безопасность и хороший пляж, а также парам и людям старшего возраста, которые ищут спокойный, респектабельный отдых и готовы за него платить. Это место для тех, кто хочет совместить пляжный релакс с комфортом и красивыми видами. Итоги. Святой Влас. Наш вердикт и главные советы перед поездкой. Итак, наш вердикт.
Святой Влас – это действительно один из самых качественных и красивых курортов Болгарии. Он держит марку, развивается и предлагает первоклассный отдых. Да, он не для всех и не для каждого бюджета. Но если вы ищете место, где можно по-настоящему расслабиться, подышать целебным воздухом и насладиться чистым морем, это отличный выбор. И напоследок 3 главных совета перед поездкой в Святой Влас. Первое. Бронируйте жилье заранее, особенно если вы хотите поймать выгодную цену. Второе. Трезво оцените расположение вашего отеля. Посмотрите на карту и будьте готовы к прогулкам вверх-вниз по склону. Третье. Не сидите на месте. Обязательно съездите в Несебр и прогуляйтесь по горным тропинкам над городом. Виды оттуда просто фантастические. Я надеюсь, что эта информация была полезна и поможет вам принять правильное решение. Я ожидаю, что вы оцените мое видео. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить мои новые интересные видео. Всем пока. До новых встреч.